Здорово, друзья, с вами я, Даня. Сегодня мы с вами начинаем играть в Shadows of Kurgan. Я без вас попроходил немного вчера, так что давайте-ка начнем. Ну или продолжим. Я надеюсь, что все сохранится. Зависли. Любым магазинностью ряд здоровья нужно быть аккуратнее. Так, раз я могу пройти через ущелье, то... все, я знаю. Так, контракт, все такое. Посидим-ка здесь, а то, блин, портал аномалии открылся. Фух, восстанавливается рассудок. О, да. Survival Day 2. 1000 экспириенса нам дали. Живых 2 дня. Я здесь построил укрытие, вот костерчик, он сгорит скоро. Построил сундук, и пока что все. Так, давайте-ка подкинем топливо. Так, вот мы подкинули. А пока что давайте-ка посмотрим, что бы нам скрафтить тут полезного. Так, подождите, сейчас проверим, все ли у нас... Нет, не все у нас в порядке, нам надо... Нам надо сделать новый топор. А что насчет кирки? Тоже можем сделать, слава богу. То есть, если бы не могли, то это было бы фигово. Такс, ну... Пойдем-ка подобываем камни. Вот, кирка. Ну, эта игра мне напоминает The Forest. Так что да. Чем-то реально напоминает... Что это за сахар там? Что? Что это за... Эй! Ого, я не знала, что я могу палочками кидаться, как копьями. А, это копье. Понятно. Все у нас понятно. Ну, верни мое копье. Блин, я же копьем бы мог... Ух ты, бог ты мой! А ну, пошел нафиг! У меня есть нож. Я тебе им приготовлю. Блин, почему... чё, где? Ай! Портал, видимо, рядом. Нет, ну нахрен, я пойду дрыхнуть, отдыхать. С каждым разом он в 2 раза дольше спит. Так, ждем. Ага, все. Мы выспались. Так, жиськи возле костра. Надо подкинуть кору сюда. Листья. Пока что все. Ладно, давайте-ка пойдем уже с этой почтой какой-то. Не знаю, что это. Так, нож у нас в руках. О, я же знаю, это же дух, призрак, который, короче, приносит удачи. Это что?
Эй, чувак. Короче, это лут испуга. Я шучу. Так, ну лучше всего нам сейчас ходить с ножом. Здесь, короче, мы будем разводить сейчас с вами костер. Только надо залезть сюда. Блин. Блин. Какие-то скалолазки у нас в городе. В желтом парке. Только, только это на первом ярусе. Итак, я вижу, тут кое-что уже пытались разделить гигантский сигнальный костер. Что же, раз место найдено, то я сумею соорудить костер. Ну, конечно, блин, сумеешь. Так, как ты здесь хоть что-нибудь-то увидел? А, вот он, костерчик наш. У нас все есть, чтобы его построить? Да. Ого! Я лучше посмотрю рекламу. Я ставлю на паузу, увидимся после рекламы. Вот я и вернулся. Создать сигнальный костер, текущее задание. Ну, это понятно. Но, блин. Нам надо было оплутать все дома. Труд мы скрафтить можем, в принципе. Труд это легко. Труд мы можем сделать. Правда, надо 5 штук. Блин, это, конечно, жаль. Надо сделать 5, а у нас нету 5. Что-то мне подсказывает, что там портал. Да, здесь портал. Ай, нет, это аномалия. Надо валить. Это аномалия, которая вредит огнем. Что-то с моим голосом. Кстати, да, через 1-2 недели я сделаю влог в Киеве. Я буду ехать с папой в Киев. Поэтому да. Обязательно 4 августа заходите на мой канал, ждите, пока выйдет влог в Киеве. Так что так, да. Так, ну иди сюда, крыса. Ну, ты мне еще как нужна. Хавчик. Хавчик, хавчик и кожа. Так, ну ладно, пока что мы здесь посидим. Так, шапка у нас есть. Шапку. Так, мы шапку крафтили. Ну, не мы, а я. Я крафтил шапку. Блин, шапки нет. Ладно, скрафтим. Я видел там что-то, короче, за 2 кожи вчера. Я смотрел. Ага. Простая шапка, вот. Хорошенькая моя. Так. Ага. Ну вот. Надо, короче, идти обшарить все дома, чтобы найти там баночки. Факел у меня... Блин, надо есть. Надо кушать. А, так это сырое мясо, оно мне рассудок тратит. Кстати, уже темнеет, надо крафтить костер. Так, костер. Давай-ка ты сейчас... Блин, вот как... Очень не вовремя, блин. И чё? Блин, я забыл без топлива крафтиться. Вот же, блин. А, мне одной палочки не хватает. Ну окей, сейчас пойдем добывать дерево по-быстрому. Еда. Иди сюда, ко мне. Иди ко мне сюда.
Так, все, бежим по-быстрому добывать дерево, потому что без дерева нам не обойтись. Я что-то вовремя не заметил и дерево не скрафтил. Давай, хренач. Дерево. Что-то я слишком тихо говорю. Нет. Подожди-ка ты слегка. Сейчас подрыхнешь. Факел у нас хотя бы есть. На всякий случай. Так, там 5 огненная аномалия. Так. Кора, бревна. Так, давай-ка ты сейчас мне дадишь бревно и палку. Вот, блин. Уже ночь. Открылся, кстати, портал аномалий. Есть обычный портал, а есть аномалии. Короче, портал аномалий. Там, где выходят аномалии. Улучшенный костер. Давайте-ка сделаем улучшенный костер. Да не труд, дурак. Все, лучше сделать улучшенный костер, он дальше горит. Так, вот, улучшенный костер построить. Строить. Все, мы сделали улучшенный костер. И восстанавливаем себе рассудок. Так, немного восстанавливается рассудок, и мы пойдем спать. Пока рассудок Деста не восстановится. Так, и чё нам, как нам... Кстати, это... Блин, я сжег. То, что мне нужно было. Так, на всякий случай камнем я могу кого-то швырнуть. Как быдло. Так. Дубина, ага, 5 гвоздей. 5 гвоздей. Господи, что я говорю? Шапка из коры. Шерстяная шапка. Куртка. Ага, куртку, короче, мы не очень сможем сейчас сделать. Малый рюкзак. Ну ладно, это сейчас не до нас. Моток нити. Что-то криминал как крысиная или что это? Ну, короче, хавчик. Приманка крысиная. Приманка кроличья. О, вязанка бревен. 5 бревен и 1 нитка. Ну окей, сделаем потом. Сделаем. Так, за нитки я вроде бы мог сделать. Не знаю, как сейчас. Так, где тут нитки? Что для ниток надо? 4 коры, в принципе, да. Сейчас сделаем. Как-то ночь закончится. Так, с рассудком все ок. Так что го спать. 2 минуты. Давайте-ка скоротаем время. Снова увидимся после рекламы. Вот я и вернулся. Так, у нас 3-й день, и нам уже... О, спальня, кстати. Не, это восстановить энергию. Так, блин, кушать надо, а рассудок, конечно, желательно было бы не тратить, но... Ну ладно. Как, кстати, здесь мне приготовить еду? То я не могу готовить еду, это странно. Надо кроликов, короче, убить, чтобы смогли приготовить еду. Так что такие у нас пироги. Только не говорите, что впервые у меня сейчас начнется дождь.
Женечка, дай мені нож. Ну, підніми. Я ж не можу матрас взяти. Дай. Давай. Я вже поїв.